Один вопрос. Жилье это чье? Муниципальное. Правильно? Кто должен сюда заявить? Двери выделили, выдал, ничего не будет. По одной простой причине. Это собственность муниципальная. Нужно получить разрешение. А во-вторых, я такой услуги не имею делать, если нет заявления. Собственники, те, которые, может быть, собственники или не собственники, они незаконным путем подключились к основной сети. Система канализации получается абсурд.